Це на Збройні Сили. Америка шов, одумалась і вже тепер дає нам все на світі всю зброю. Ну поняла, бачите, біполярка Трампа вона просто лякає, але з іншого боку, це велика політика. Да? Тут грають, тут, тут, граю, тут перелистують, тут знов граю. Ну, що хочете, і робить То що, буде зброя, да Ну, я говорила, що вона буде, вона по-любому буде. Все одно карти показували, що вона буде. Ну, ну хочеться ж чайною ложечкою, да, як ми говорили, а хочеться ж нормально. Ну, я думаю, что да, будет, будет. Это не так, они говорили, не так, как раньше. Тут, смотрите, тут... Эм, ну, см, я даже сегодня, смотрите, слушала аналитику, не помню кого. Оно же действительно так и есть. Смотрите, как давалось при Байдене. Оно давалось медленно. Да. Только наши сделали рывок, освободили что-то, да, сделали прорыв, останавливали. То есть, понимаете, не суйся дальше, да? То есть нас постоянно останавливают. Нам не дают, не давали раньше освобождать свои территории. Угу. Хорошо. Э, мы даем, что? Мы будет достаточно, да. достаточно да. США, да, достаточно сброви. США будут давать помощь. США будут помощь. Будет, но, да, тоже, тоже может быть вот этими волнами, да, точно такими же волнами будет давать, но по-любому будет давать, защиту да. будет давать, но это тоже по двойке Пентакли, то есть, поняли, да? Да. Вот эта биполярочка, она, да. вот эта двойка Пентакли, она прям за Трампом ходит по пятам, за, корол... за королем Жезлов, да, когда, ну, я так мыслю, я так, я сегодня с такой ноги стал, я с другой. Угу. А от Ліна Коваленко пише такий коментар, ви е говорите бити по як і чим, якщо сім'я родичі доньки Сирського живуть в ражці, давайте так: оці, е оці зв'язки з Рос... там або якийсь слід російський, або родичі, або якесь геологічне дерево, яке уходить в Росію, воно якось впливає на його позицію відносно. Ну, так, дивіться, у нас теж є у кого там теж ж родственники живуть. В Києві. Та в кого, кого нема. Ну всіх щось є. А, ні, це не заважає, росіянам це не заважає, то тобто, є теж є багато, хто живуть. В Україні. У росіян. У росіян, да, так. Це не заважає, їм немає. А от Лену, вона, вона вважає, що те, що у сирської там є родичі, заважає в Україні обстрілювати Росію. заважає це М -м. Я думаю, що ні Я тоже. Я знаю, это. Продолжаю Нет. Не-не. Да. Тут нормально все, видите? Тут не просто, а супер нормально. Нет, ну, что я тоже так думаю. Я думаю, что обоим. где нам... и дроны, и. Вот так, вот для байса. Поехал, дать Лозова. Харьковская область. Оля Макэтина Питая. Позова. предельное внимание. Первая десятка мечей выпала. Предельное внимание, опасность. Угу. Женщина выпала производства какие-то, если у вас есть. Ну, из хорошего, смотрите, тут как бы ограниченные возможности. Но вот это первая десятка, это могут быть и осколки, понимаете? Ну, то есть, похоже на то. Там есть шпионы у вас, есть наводчики. Боже, а где их нет? Вот я, я у меня эта карта, смотрите. Я Тобто, дивіться, виходить, що е, там, в будь-якому випадку статистика каже, що 7% підтримують партію регіонів все одно. Або все, що пов'язане з проросійськими силами, поняли? Ще раз, для таких любителів партії регіонів ви посмотрите на временно окуповані території. І у них ціль була зайти в Україну швидко, да, Київ за 3 дня, І потом депортація. Украинцев mm -hmm. и никто бы вас там не смотрел, вот эти думал, что они, раз они любители русского мира, сколько кадров было таких, что их вышвыривают с, с тех домов, где они живут, в оккупированной территории. На оккупированной Тогда... территории. Когда Я они кричат думаю... да мы же вас ждали, мы же вас ждали, а им без разницы, понимаете? Ждали бы их, не ждали. Да. Ну включите мозги, есть же уже оккупированная территория, к сожалению. Ну, есть люди, которые мривят по России. И мы это знаем, либо я не посещаешь, что такого не мотака есть. Есть такое, к сожалению, есть. Ну. Ну да. Россия ну, я... показала свое лицо. Россия, я... Кремлю не нужен свой народ. Если ему не нужен свой, чужой тем более. Одно посмотрите, знаю. как он свой ведет на убой? Угу. Е. Лена снова пытается, а ей интересно, правда что пока в Украине не остается 5 миллионов людей, война будет тривати. А куда ж их дети А куда же дети еще там 2, 3, 3, 2, 3, 2. Давайте 15 миллионов Выехать все не Смотрите, это план был такой, да. Ну, это, вот это я вам по типу сказала. Вот, если бы они быстро захватили, да, Кремль. Кого-то они бы уничтожили, кого-то бы они депортировали. По большому счету, Украина нужна была, это изначальный план, видите, карта, без людей. Ну, по максимуму, грубо говоря. А, а давайте посмотрим, этот план аннулированный, или он еще не все-таки они мечтают, что що они что-то тут смогут? Ну, конечно, что много людей хочет выехать, текают, ну, каждый живет как он хочет. Я вообще не считаю, что кто-то имеет право... Ну, есть... этот план аннулированный, смотрите, он еще в начале войны, я уже говорила, когда Украина выстояла, она уже сломала один план, потом второй план, потом третий, который строился по Украине. Да. Вот так вот. Я надеюсь, что планы поломался. Боже, я надеюсь, что такое не будет Ривне. Ксюша пытается про Ривны. Здесь все равно ровно показана мне или диверсия, опасность диверсии. В то же время это и по-другому еще наводчики. Касательно детских учреждений, административных больниц. То есть опасность есть. Дьявол тут падает. Перемещение, передвижение. Зоны отдыха. Там, где много людей отдыхают. Смотрите, то, что сильно горит. Ну-ка, ровно атомная станция сейчас, потому что эта карта, ну, она выпадает. То есть сильно горит или же вот то, что плохо потушить. Атом, Ровенская атомная станция. Ну для Ровенской как бы угрозы существуют да, да. но а, это лишь угроза. но такого я ничего не вижу. А всякие всякие объекты воинские и блин. Них... А, ну, это все, само собой. Вот это перемещение, передвижение, дети, все вот этот вот стандартный набор, то что мы говорим. Угу. Вот так вот. Э, давайте зараз, раз здесь что-то но. Яка зараз який рівень підтримки Великобританії України? Великобританії України. Я наскільки Великобританія допомагає нам? Ну, хорошо, хорошо поддерживає. Да, бачите, тому що бачите, вони пишуть, що підпід підписали співпрацю про поставку ракет ПВО в Україну. Я думаю, що може бути, я думаю, що ми дуже мало знаємо. Тобто, знаєте, коли мало так, ано і оно тут як как би бы нам этого не треба знати, тут воно так і є. Просто що, значить, Америка грає роль такої ширми, поняли? Я бачу, принаймні це так виглядає. Така ширма трохи, да даємо, не даємо, а ті дають постійно, бо все-таки. Сергій... Ну, я навіть практично це не звучить, знаєте, на перших тих страні Америка Тільки Америка, бачите, тільки про Америку говорить А по статистиці найбільше допомогла допомагає Україні. Знаєте хто? Німеччина. Типу, за всю війну найбільше дала Німеччина Україні, в Україні допомоги. Отак от. Так от. Вот так вот переживают они, переживают, потому что в них что-то будет не сильно хорошее, все это знают. Ну давайте пришлось, не меньше она отдала все свое старье. Которую ну, але... да, дала да, ну, було. Да. Подивимося, дай Бог, щоб нам відмовити... а, спасибо і за это, как говорится. Просто зараз Зеленський почав говорити багато про дрони, про те, що Україна їх сильно нарощує. Давайте просто подивимося загальну картину, що реально це може стати нашою нашою обороноздатністю, ці дрони. Це все, що зараз. Видите, недавно ж дрони взяли в плен росіян. Угу. Видели картинку? що там Дрони взяли в плен російських. Ну, Ну, мені цікаво, подивіться, наскільки це реальна боєздатність країни, то наскільки це може спрацювати як захист, або, або навіть те, що може для перемоги потрібно. Ну, это одно из будущих Якщо ми говоримо воєнне, да, говорим да? одне з будущих направлень. И видите, этим очень заинтересовались. Ну тут очень много фишек. Ну не даром же даже, ну сколько кого там. Ну сейчас, видите, так э, Украина, мы тоже что-то мы говорим, что-то мы не говорим, но уровень достаточно высок. Недаром же даже китайцы заинтересовались нашим оружием, понимаете? Да, да. да. Ну про Нептуна. Ну, Начальник не я там дивился вчера. Я тоже смотрела. Не я да. Ну, Китай же, видите, это, это, это значит показатель, потому что Китай, он всегда, он ворует все. Да, нет, он то, все. это катался. Они едут в Америку, привозят видите, все технологии, там, даже навчальные, выкладывают в институтах. Это да, такая. Да, а они повезде по везде все. Ну, россияне одно воруют. Унитази и стиральные машинки. Да, кто що? А да. Кто технології? да, росіяни будуть зуби робити, а ти будуть робити ракеты з унитаза, да? Так дивіться, питаю сразу все-таки от ця ситуація з Китаєм. Шо у Китаї реально зуб на Україну, є, да? Я, я Ну, как оно тут, как оно было, так оно и остается, как бы, оно рассматривает, видите, Украину как там логистический пункт, этот путь, как что там, недра, богатства, в таком плане. Могу но быть... при всем при этом, видите, при всем при этом им... М, у них здесь свои планы. Им все-таки нужна остановка войны. Остановка войны для того, я так понимаю, чтобы усилить рашку. Ага. Ну, у есть планы. Они все время показывают, что они за... За Пока. рашку. Остан... А, да, но ну, за рашку само собой, за остановку. Конечно, Им треба. треба спокойно, потому что им треба чтобы рашка была готова, а потом вона они, они, они кинет кине рашку на Прибалтику, хотя там нападают, потому что им же требовалось пере, перестручивать. Или совместно, потому что раньше карты показывали, что Китай ну, понимаете, Китай своих бережет, да. а Кремль же своих не бережет. Отдать, да, повести да, на убой куда-то еще, на какую-то войну. Дуже цікава тема. Люди мені зараз пишуть, якщо вони так себе повели, американці зараз і ведуть, то нащо було підписувати з ними цей договір про корисні копалення. Ми з вами робили не раз цей аналіз, і в нас там не випадало, що там сильне виробництво якесь буде, що воно просто... да, ну, да, ну, воно вернеться на кругі своє. Да, воно... А, а нащо тоді це було робити? Одна що це було робити? Щоб, щоб Трампу подобається? Ні, ну тому що так там же було пора складу, що так вообще, да? тобто ніякого разговора. Он так ведет не только по отношению к Украине. Трамп ведет так по отношению ко всем, смотрите. Да. Он по, как, по всем. То просто здесь э, где-то это можно там, сказать, свое фе, где нет войны, да, или же еще что-то. Угу. А здесь, когда людей, ну, как бы, уничтожают страну, то ты хочешь, не хочешь, да, это цель. Ну, это цель. Это цель. Ну, смотрите, это цель. У меня же был такой расклад, он рассматривает. Украину давно как бриллианты, да, как бриллиант это и ископаемые, и все остальное, и все остальное. И это... а у самих территория Атомные богатит. станции, да, там нефтепроводы, порты, то есть это как бриллиант. Ну, Украины есть бриллиант. Вот за этот бриллиант и бьются. Да, ось Наташа про Запорожье. Давайте поднимемся в Запорожье. Ну что, бриллиант еще алмазом станет. Конечно. Огранка ж треба, понимаете? Для лянджаштабской а -а -а. не стоит ничего, а стоит его грамм. представляете, какая стоимость будет? Я встаю правильно на Я Я встаю, я знаю, что так будет. Запорожье, могу чистое. Запорожье, возможно, чистое. Вода. Вода. Запорожье тут может быть показывает сейчас, я не знаю, либо церковь, либо памятка какая-то. Ну, есть опасность. Да, наведение. Ну, видите, как все Запорожье, о чем мы говорили раньше, там дети, больницы, перемещение, передвижение, видите, они показывают. Все как раньше, но все осталось. Опасность есть. Есть наводчики. Ну, есть. Для чего? Вот одно и то же, да? Для того, чтобы раскачать ситуацию в городе. Ну, вот в таком плане. Да. Наводчики есть крест. Такое выражение. Давайте поднимемся Миколаев. что у меня думка про Миколаев, тільки что з ним Что это Миколаев? Что это Миколаев? Тоже, видите, либо диверсионная деятельность, либо научники сразу выпадают. Опасность есть, видите, опасность. Николай, в дневное время на всякий случай предельное внимание там, где много людей. Угу. Целенаправленно, вот здесь вот прям целенаправленное наведение. В ближайшее время будьте аккуратны. Все, что касается воды водой, дети, производство, административные здания, где много. Ну, в общем, все то же самое. Опасность есть. А, Короче, ребятки, бережите себя, вот пишут про россиян, опасность, что они... Николай, остается опасность, у вас был уже такой случай, опасность диверсионной деятельности очень велика, там, где много людей. Угу. Одесса. Одесса. Yes. Тоже в самое ближайшее время будьте предельно внимательны. Центр около центра, может что-то около воды. Места отдыха, предупреждаю сразу. Дьявол падает. Больницы, административные учреждения, дома. Ну, то есть идет опасность, ракетно-дроновая опасность идет. То же самое, желание раскачать ситуацию. Перемещение и передвижение около воды. Я прошу вас, около воды прям десятка мечей падает. Ирпини, угу. вы бачили какую-то загрозу от воды? Або небезпеку от воды? А что там такое? пытание? Я, я говорила, Да. О, Ирпень, была опасность отравления воды и что-то с водой связано. А что там пишется? Ее сейчас продолжится, это не пока вы бачите, или Ирпень, опасность отравления... есть. Ирпень, опасность от воды есть. Ирпень, опасность от воды есть. Смотрите, оно тут, первая карта как бы говорит, она как бы уходит, но опасность остается. Тут по двойке. Видите, тут целенаправленные действия в планах. Все, что касается, видите, с водой, с отравлением воды. То есть еще остается. Угу. Как бы да, оно отходит, но она остается. Ну, за счет там, видимо, там говорили, там йдеть борьба за власть, mm -hmm. От, видимо, за счет этой борьбы связано. А, борьба за владу, ви сказали, я вас питаю, що Шмигаля, наче мав піти і нікуди не йде. Щось, ми вже, щось йому вдається постійно, знаєте, зачепитися кіхтиками. Що таке? Шмигель уходить, господи, как они все доставили. смена премьер-министра. Смена премьер-министра. Ну, должен уйти. Из карты ухода есть. Ой, там такая возня сейчас, понимаете, сейчас такая закулисная борьба. И мы же знаем, чей Шмыгаль, да, кто за ним стоит, да, не будем говорить. И вот эта борьба, чтобы, знаете, чтобы, ну, поняли, да, чтобы вот в таком ракурсе, чтобы это был чей-то человек. Ну, що це? Ну, просто казали про Свериденко, що буде вона. Буде вона? Свериденко. Щось не кажуть, що Америка її любить, типу, те, те, те. Ну, я, кстати, на неї там, як нормально повинно бути. А, ми ж дивилися, нормальна дівчина, жінка. Свериденко буде. Ну, є, тут у нього, у нього взагалі будущее є. Свериденко. Сама карта випала. Ну, должен, в принципе, у него шансы очень хорошие. Видите, это вот это, вот это вот, знаете, олигархат там, я не знаю, вот это кодло какое-то. Да. Вот. Упирается, да? Ага. А за ней действительно стоит США? Но, пишу, ж, димите, у нас же никто в политику не приходит, если за ним кто-то не стоит. За середину как точно стоит США. За середину как точно стоит США. Ну, если тут такая карта. Ну, в принципе, такая карта тут, ну да, тут карты говорят, да, США, не США, ну да, как что кто-то из ней есть там за ним. Да, дай Бог, чтобы оно нам пошло пришло на пользу, потому что, например, в последний... я я думаю, знаете, залишилось у этих людей, незрозумимо, не сколько, да, миллионов, все, кто что-то стараются, что открывают бизнес, хоть что-то делают, чтобы двигаться, а, от, типа, такие гидманцы, там, давай... Будем это наша Верховная Рада, но это кошмар, я уже говорила вчера, это как они собираются на каникулы, вот это то в Рим, то еще, отдыхать, на нуль отдыхать, посмотрите, как ребята воюют, хотя бы помощь привести. Просто... Это, это вообще беспредел, я считаю, что такого не должно быть, вообще, как они могут вообще выезжать из страны, отдыхать? Как они могут так погано работать? Это другая, да, ну это вообще, это просто крик души. Да. это как будто своя знаете страна в стране да живу, страна в стране законы для себя все для себя ой так хочется чтобы ця, после войны война, война для того чтобы она и была вот с этими изменениями что есть шанс жить лучше да? Не да однозначно потому что за это столько крови уже пролито очень и ну, мы теряем самое дорогое, что у нас есть. Это люди. Да, люди, звичайно, люди – это не важная Вот так вот, любезненькие. Вот такой у нас был вчерашний эфир. Ставьте лайк, донатите на Збройные Силы, поддерживайте канал Пані Олени, на мой канал, донатьте, поширите. И запрошу всех на мой курс с публичных выступлений. Зверненько У меня тут инфобоксы, сразу посылание. Чекаю.